Доброго дня, дорогие мои зрители! Хочу поделиться с вами таким открытием. Прошло 12 часов с тех пор, когда я последний раз подкидывала дрова в камин. И при том, что я хотела открыть и почистить его, обнаружилось, что там еще тлеющие огоньки, угольки и довольно много. Хотя камин сам уже остыл, жара от него нет. И тепло только внутри, радиус 20 сантиметров над этими угольками. Однако, если его взять сейчас, начать чистить, то можно раскидать угольки и устроить неприятную ситуацию. Так что будьте внимательны, сначала проверяйте кочергой, остались ли там угольки, еще тлеют или нет у вас внутри камина или печки.